Друзі, маю надію, ви запаслися блокнотами, адже зараз дізнаєтесь рецепт від шовкухаря розважального здоровчого комплексу підкова. Отож, наш туризм продовжує тішити рецептом. Поїхав. Привет всем. Мы продолжим готовить у Підкові. И і... что сегодня приготовил нам Эдик? Вот мне уже интересно. Эдик еще ничего это? не, не готовил. Что задумал? Задумал печеночку в средиземноморском стиле. О как! Это я работал с сербами. Угу. Ну, это море Адриатики. У них научился много морепродуктов, много мяса готовить и много рыбы. Но мы сегодня пойдем по субпродуктам. Берем печеночку. Угу. Желательно взять телячу. да, как будто бы. Но наш рецепт можно и со старой коровки. Самое важное хорошо зачистить. То есть мы зачищаем пленочки снаружи, которые у нас есть, угу. и внутренние канальчики. Мы это все дело зачищаем. Прибираем все, делаем старую корову молодую. Да. Тут фишка в том, что мы будем добавлять коньячок, как mm -hmm. обычно, что есть у нас все с коньячком будет. Добавлять коньячок. И у нас старая корова превращается в молодого теля. Магия. Это коханная магия. Режем на шматы, как вам нравится. Давай я допоможу тебе. Давай. Порежь. Стоял, не вот так. Потом берешь, солишь, перчишь. Я пока тебя оставлю. Uh -huh. Так, солю, порчу, Солька в носе. И добавляем в перец. Небагато для смаку. Посолил, Так, в муку. муку. А пока... да, да, и обратно вот себе на дощечку. Берем спаржу квасолю. зелененькую. Мы взяли замороженную. Спаржовка. Ее у подруга, цукрова Таня. Ох, дуже любит спаржовку. А люди у нас не понимают, думают, фасоль, что-то фасоль. Хоп, хоп. Мясо давай на не фасоль. Ху. Мы обжарим нашу печеночку с двух сторон. фламбернем коньячком. Если нет коньячка, можно водочки. Дабы получается, когда вы фломбируете коньяком, блюдо увеличивается в теплообъеме. То есть то вместо того, что у вас на плите 180 градусов, у вас на 2-3 секунды превращается в 350. И резко, бамс и вернуло. Mm -hmm. Без всяких духовок, без всякого этого дела. Швидко, я надеюсь. Да. Это как я такая реклама. Дешевый вкус на консервы? Ну, цены выпадут в Я честно так думаю, что консервы ты... Напомню, за слышишь. Не, и недавно было друзей. Они такие лентяи, они любят по ресторанам ходить, дома они не едят. Было друзей, и чудак берет и при мне мивину начинает варить. Я говорю, блин, я такого 10 лет и реально не видел. Кухарь, напевно, это еще А я, нам, -вина. ну, не, ну, едите, что хотите. Мне, в принципе, ну, мне так это было дико, как будто, я не знаю, как будто он тараканов ел. Ну, я говорю, блин, и 10 лет не видел, как люди uh -huh. мивину запаривают. Да, а он же такой... Не вино, ну а. руки, ну А так он сидит себе. такой, говорит, ну ты понимаешь, на кухне сидишь я в кухаре, а я мивину запариваю. <laughs> я говорю, ты ж ничего не просишь? Я б тебе все сделал, все помог. На самом деле я и друзей научил. Все пап uh -huh. тяп-ляп, раз-два и готово. Ну да, это же с тобой досвида выходить. Щоб тепляп робити. Уроків ну, 18, мені 27, 12 років. 12 років досвіду, щоб робити тепляп. От у мене реально виходить тепляп. Ну, у мене виходить тепляп не гарний, а Одика гарний тепляп. Не знаю, передачки посмотрети в інтернеті, на телевізорі. І все. Так, обжариваем нашу печеночку с двух сторон. Возьми ложечку. Беру. Будешь перевертать. Но не сейчас. Буквально засекай 15 секунд и можешь переворачивать. Mm -hmm. перевертать. Молодец. Okay. А спаржу нашу мы довели до кипения, чтобы она у нас была такая альдента. То есть не разваренная, а трошки хрустящая. Альдента называется, так? Да, альдента. Альденте аль это называется на зубок. Ну, То зуба. есть вы едите и у вас есть небольшой такой хруст. У итальянцев это как паста, mm -hmm. так и овощи. Вот у них овощи, в супе министроны, грубо говоря, должны быть альденты. Mm -hmm. Ты ешь не как у нас там все разварено такое. Uh -huh. Ты ешь я в в супчике, а там должно хрустеть. Должны быть такие ароматы. Я вот люблю добавлять травки постоянно. Травки для меня это вообще вот, тимьян, розмарин, они так пахнут. От этого хуже не будет. Mm -hmm. Для аромата. Да. Вот. А еще у нас есть такие соус, называется демиглаз. Это вываренные кости. Кости, жилы, все, что у вас дома в морозильнике, вы там собирали, вот там печенки, и mm -hmm. вот, те образы. Потом суете в духовку, печете 2 часа на 160 градусов, уже оно черное такое было. В кастрюлю, и увариваете. 48 uh -huh. часов. Долили трошки воды. Вам должно быть, к примеру, с 10 литров выйти 800 грамм. Получаются uh -huh. ну, да. Получается uh -huh. такие интересные соусы. Это для тех, у кого есть вытравка, все нормально, так что... Да, а, а если нет, то продаются порошки. Uh -huh. О, так. Это... Еще я трошечку. Я вижу, ты не успел кайфануть. Да. На, о, кайфуй. Класс. Берем малинку. Малинку Малинка. уже на рынке я не нашел. Поэтому берем замороженную. Угу. Она у нас подтаяла. Класс. Малинку. И ложечку возьми. Полную. Полную. Полную ложку. И сюда. Да, да, да. Хоп. И еще одну. Вот так. Ай, молодец. И в ноток. И ты берешь пока. -а -а -а. Готов. Класс. Отставляем. Смотри, дымоглаз имеет такую тему, как выжаривать масло, видишь? А -а -а. Выжаривать. А -а -а. И, так, что такая штука у нас происходит. Мы берем, доливаем водички. А -а -а. И он возвращается на круги своя. Ну так, совсем не много. Да, девочку. ты верни сейчас на плиту. Угу. Возвращай. Так, поколбаси его, чтобы оно приобрело. Вот так. Ну, Все, однородность приобрела. Ага. Не снимаю пульты, Я да. разумею. Снимай. А вот так. будем отдавать наше блюдо. Так, споржовка. Споржовочку накидали так небрежненько. <coughs> Как-нибудь. Как-нибудь. Так, а ну-ка. Ложечка, где наша волшебная. И между споржовкой. Выклали. Выклали Мазичного нашу, порядку. нашу печиночку. такі своєредні иероглифы вышли mm -hmm. япония тут пробежала мультинационально у нас вышло mm -hmm. страшно можна ще японцям давать пуштувати скажут о так это ж мы придумали. <laughs> а ну скажи что за дивний рецепт такий звідки він і чому про него ничего не знаем mm -hmm. все Вот так я делаю. Сейчас найдем такую малинку, нет, нет, нет. самую у нас сохраненную после заморозки. Ну, это можно так, так. поставить. Все. Красавец. Легко, просто. Смачного? Бон bon аппетит!